Если не был бы железнодорожником, даже не знаю, я об этом не думал. Потому что я в этой сфере уже работаю 8 лет, больше 8 лет. Как говорится, работа по душе. Железнодорожник – это сила, стук колес, стук сердца каждого железнодорожника. Железнодорожник – это такая узкая специальность, которой человек, если овладеет, то он останется здесь на всю жизнь, вплоть до пенсии. Ну, для меня это, можно сказать одним словом, что это моя жизнь. Труд на стальных магистралях стал делом всей жизни для многих казахстанцев. В железнодорожной отрасли сегодня заняты более 160 тысяч человек, или почти 1% населения страны. Днем и ночью в режиме 24/7, 365 дней в году эти люди обеспечивают движение поездов. Только посмотрите, десятки тысяч километров железных дорог. По ним мы не только путешествуем, но и перевозим все необходимые грузы. За качество транспортировки и непрерывный стук колес отвечают профессионалы, сотрудники железнодорожной отрасли. Узнаем о них больше. Наш поезд отправляется с Нур-Султана в Атырау, сердце нефтегазовой отрасли Казахстана. Нефть – кровь казахстанской экономики. На западе страны ее добывают, затем перерабатывают на 3 отечественных заводах. Перевозки нефти и нефтепродуктов доверяют лидеру на рынке транспортно-логистических услуг – группе компаний PTC Holding. Более 1000 сотрудников вносят свой вклад в развитие транзитного и экспортного потенциала страны. Среди них и молодой специалист Арман Баубиков. Моя работа заключается в основном это промывка, пропарка и чистка внутренней поверхности котла цистерны. Нам в цех подаются вагоны, вагон-цистерны. После того, как их ставят нам, бригадиры пишут положение, куда их промывать, под какой налив, какой у них ремонт. И мы начинаем работу. Если есть ремонт, то ремонтируем. В общем, мы полностью подготавливаем эти вагон-цистерны под налив для Атырауского нефтеперерабатывающего завода. Количество таких вагонов-цистерн в сутки может превышать 200 единиц. За год промывочно-пропарочная станция Батыс Петролиум подготавливает до 80 тысяч таких вагонов-цистерн. Как уверяет Арман, работа в железнодорожной отрасли – сбывшаяся мечта с детства. Я горжусь этой работой. Я нисколько не жалею, что выбрал эту профессию. Всегда хотел работать в железнодорожной отрасли. Свою профессию с другой профессией не могу сравнить, как бы на первом месте. Железнодорожник – это мужественная работа. Здесь работают настоящие мужчины. Это самое главное – это ответственность, внимательность, решительность. Эти 3 главных фактора в работе подчеркивает и другой Арман – Кубаш. В его ведении автоматизированная система управления. У этой отрасли есть будущее. Не думал, что буду работать в железнодорожной отрасли. Пришел сюда из нефтянки. Я молодой специалист и здесь уже получил много опыта. Прибывают цистерны, я слежу за всем автоматизированным процессом их промывки. Все действия необходимо контролировать, хоть и все делает техника. Отрасль не стоит на месте. Новые технологии и инновационные решения позволяют модернизировать оборудование и совершенствовать производственный процесс. Раньше компании могли работать, скажем так, без программы обеспечения, то сейчас, получается, появились программы обеспечения, по которым мы, соответственно, работаем. То есть в которых видно слежение вагонов, там груженные, порожные, выгрузка, где можно вот эти вещи, все это. Это основной прорыв, это, я считаю, именно информационный, в этой сфере, да. Теперь узнаем, как обстоят дела у железнодорожников Юга. Наш поезд отправляется в солнечный Шымкент. Выбирать профессию железнодорожника стремится все больше и больше молодежи. Это престиж, стабильность и хороший опыт. Мы на каждого пропарщика после некоторых учебки, так сказать, возлагаем надежду, чтобы он самостоятельно мог продолжать свою работу
Вот на данный момент, например, ребята заправляют паром вагоны-цистерны для дальнейшей их обработки на текущей отцепочной работе. Потом обработка вагонов-цистерн под налив, вот под нефтеперегонный завод, который у нас недалеко от нас расположен. И вот так вот с утра до вечера, с вечера до утра смена и проходит. Марат Дуйсибеков. На железной дороге он уже 20 лет. Сейчас Марат руководит бригадой, а пришел на Казакурт-Юг совсем неопытным 23-летним парнем. У меня родители сами железнодорожники. Отец вышел на пенсию, будучи машинистом. Дед был машинист, старшие братья у меня все железнодорожники. Вот как пришел на железную дорогу, все время здесь работа затянула, она мне нравится. И как-то о другой профессии не мечтал и не думал. В железнодорожной отрасли много представителей трудовых династий, в их числе и работающий уже 20 лет составитель поездов Иргазы Жунис. Мне близка эта профессия. Моя мама, брат и дедушка были железнодорожниками. У нас огромная страна, много дорог, очень развиты грузоперевозки. К тому же работа приносит пользу государству. Все эти факторы были причиной моего выбора профессии. Расскажу одну историю. В школьные годы как-то примерил нагрудный знак железнодорожников. Мне это очень понравилось. Может, тогда уже я понял, что выбрал свою будущую профессию. Интересных историй у каждого железнодорожника предостаточно. Воспоминаниями поделился и один из топ-менеджеров дочерней компании. У нас потек вагон в пути следования по одной из станций. И там, получается, она измеряется как в каплях в минуту. Потек вагон из-под паровой рубашки, то есть это техническая неисправность. Мы, соответственно, мы отработали с нефтебазой, близ находящей станции, подали туда вагон, подали порожный вагон, и мы перелили этот вагон для исследования. И тем самым мы устранили эти неполадки. Пожелаем, чтобы внештатных ситуаций было как можно реже, и едем далее. Последняя станция в нашей поездке расположена в Прииртышье. Дима, Сырбу. Дима, 104-й путь поставили, можно обрабатывать. Понятно, можно обрабатывать. Руслан Жунусов начинал слесарем, сейчас сменный мастер. За прибывающими и убывающими поездами наблюдает уже 18 лет. В день он организует движение более 100 вагонов. Поданные в вагоны цистерны на эстакаду обрабатываются темные нефтепродукты, светлые нефтепродукты. Выпариваем цистерны где-то 2 часа, дегазируем. После дегазации уже остаток все сгоняется, чистится, убирается. Также светлые нефтепродукты подаются в депо промывки. Также промываем горячей водой, дегазируем и готовим под светлые нефтепродукты. Это бензин, дистопливо, авиакеросин. На железной дороге работает и супруга Руслана. Дети еще маленькие, но если захотят пойти по стопам родителей, в семье их выбор поддержат. Я не жалею, что связал жизнь свою железной дорогой. Даже не знаю, кем бы я был, если не стал бы железнодорожником. Как и Руслан, на протяжении 18 лет в отрасли трудится и Азамат Каирбаев, который показал нам, как идет промывка и пропарка вагонов-цистерн. Открыли люк, здесь все осмотрели визуально, все нормально. Механических повреждений нету. Теперь вот ключом протянем клапан. После того, как протянули, визуально все осмотрели, все нормально. Теперь моя часть работы заканчивается, я ухожу. Снизу второй пропарщик, мой напарник, он осматривает нижнюю часть, своя работа. После того, как все осмотрели, я даем годность вагона и переходим на следующий вагон. Да, забраться на самый верх вагона отважится не каждый, но работа уж такая. Раньше этот процесс, рассказывает Азамат, он видел только по телевизору. Казахстан развивающаяся страна, железная дорога то есть в республике, имеет огромное свое место. Я считаю, что железнодорожник железная дорога, она как один из двигателей развития Казахстана. А железнодорожник в этом двигатель один из таких важных частей. Двигатель, впрочем, никогда не останавливается. Работа у железнодорожника продолжается и в холод, и в жару, и в пандемию. Пандемия свои коррективы, конечно, внесла, наверное, но у нас организация, опять же, повторюсь,
у нас связано вот не то что с грузоперевозкой, а с обработкой цистерн непосредственно для доставки топлива. Поэтому у нас работа не останавливается, организация у нас налаженная все. У нас в Казахстане существует 3 нефтеперегонных завода. Наши вот пропарочные организации, они связаны с ним. И по Казахстану их всего 3. Поэтому она как бы не то, что там очень редко, но одна из редчайших профессий. Поэтому я горжусь, что я работаю именно в этой сфере. Объемы растут, Казахстан развивается у нас в экономическом плане. Поэтому и у нас объем обработанных цистерн растет. Наши нефтеперерабатывающие заводы в сутки производят от 8 до 10 тысяч тонн нефтепродуктов. И, соответственно, это примерно 150-200 вагонов в сутки. Мы, то есть, на каждый нефтеперерабатывающий завод такое количество вагонов подаем. Помимо есть у нас еще большие нефтеперерабатывающие заводы, нефтебазы внутри по Казахстану. И в среднем, получается, мы осуществляем до 800-850 вагонов в сутки мы подаем ежедневно. И этот план, он выполняется благодаря, конечно, стойкости работы сотрудников. Вековая история отечественной магистрали насчитывает много имен. Сегодня мы показали вам лишь некоторых. Тех, для кого работа стала призванием, а стук колес поезда уже целой жизнью. Железная дорога – это железный человек, это железный характер, и это железный ум, наверное. Может, мы обидели кого-то зря. Календарь откроет новый лист. Жизнь без приключений нам никак нельзя. Эй, прибавь-ка ходу, машинист. Скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосклон. Каждому в лучшее верится. Катится голубой вагон. Жалгас Азгамбаев, Баглам Бегайдаров, Фариза Булатбек, Акбар Сабиржанов и Салтанат Бекенова. Атамекен Бизнес.